Вот, посмотрите, горцуют по мосту через бухту Золотой Рог. Молодежь на козла встают на мотоциклах и горцуют в ночное время. Думают, жизнь вечная, и можно падать много раз на мотоцикле, и ничего не будет. А вообще мотоцикл — это самый опасный вид транспорта. И на большой скорости, если упасть, мало кто выживает. Очень много мотоциклистов на моей памяти разбилось. Много разбилось молодежи. Много разбилось и известных, взрослых людей.